Не думала, что столько лет спустя я снова взгляд твой на себе поймаю. И он мне все расскажет за тебя. А мой ответит сдержанным. Я знаю. И тело, выразительный язык красноречиво выдаст все секреты. Как ты скучал, что ты ко мне привык, и что готов вернуть мне все обеты. И ветер из волос уронит прядь, а ты все тот же, мягкий и несмелый. Тебя мне хочется по-дружески обнять. На этом все. И в этом все и дело.